Сегодняшний выпуск «Военная приемка» начинает с рекорда, не исключая, что и мирового. Сейчас на ваших глазах этот беспилотник отечественного производства. Можете отпустить его, беспилотник небольшого веса. Поставит рекорд по продолжительности работы в небе. Назовите, наконец, эту цифру. Сколько времени он проведет в полете? Ну, мы планируем достигнуть суточного полета, может быть, чуть больше. Не менее 24 часов. A day-long flight without a single refueling. Without using the glider mode at a speed of 62 miles per hour. Believe me, no one has ever claimed such a record in Russia. There are hardly any competitors in the world either. Drones. The aerial revolution. Let's put this out in the open now. The Russian army has a lot of robots and drones, and every year there are more of them. Such devices are cheaper than a tank or a helicopter, but they can be just as effective in combat. Now, drones are used for the army mainly for reconnaissance purposes, but engineers are putting more and more effort into creating combat systems capable of shooting or bombing. The Aimer drone, for instance, can track its target at night in absolute silence. As for unmanned aircraft, now they can be engaged in surveillance, both in manual and automatic mode. You will see this today. Most surprisingly, these unmanned vehicles are capable of delivering cargo, like a secret parcel, or dropping leaflets, as was the case in Syria. Now unmanned vehicles are engaged in redeployment of forces, which means one thing. Now we live in an era where we are discovering their capabilities. Today we have an unusual episode of Combat Approved. Right before your eyes, drones will set records, one after another, and do things that no one has ever thought they were capable of doing. Combat Approved. Let me introduce you to the Uhlan 10. Ordered by the Ministry of Defense, made in St. Petersburg. The vehicle is presented by Roman Ivanov. The record claim, a non-stop flight lasting a full day without a single refueling. Кто-нибудь еще способен летать так долго, непрерывно, без посадки? Да, такие результаты заявляют многие фирмы, но вот такой маленький борт, наверное, будет уникальным. This is the Uhlan 10, a Russian army drone. This particular unit is a prototype. Теперь мы крепим на крыло вот такие маленькие камеры GoPro, которые будут находиться на борту этого беспилотника на протяжении всего полета. Крепим, на самом деле, очень простым методом скотчем, но мы понимаем, что здесь будет следующая проблема. Если беспилотник, может быть, и выдержит без зарядки 24 часа, то у камеры батарейка сядет через 2-3 часа. Для этого вот здесь специально от аккумулятора, вернее, от системы питания беспилотника проложен прямо в крыле кабель. И к этому кабелю мы питаем нашу маленькую камеру. Так что буквально пару минут, и наш аппарат будет готов. The place where this experiment will take place is not just a field. This is a special test site for drones, 42 miles from St. Petersburg. 24 часа в полете — это какое расстояние он может покрыть за это время? Ну, более 2000 километров, наверное, до 2,5 даже. То есть, находясь здесь, под Питером, он может долететь до Москвы? Сделать там необходимые действия в течение пары часов и вернуться обратно в Питер. Necessary actions is exactly what the Uhlan was designed for, intelligence and surveillance, hence the small size, so that it is not so noticeable in the sky. We talked about this UAV in previous episodes. Even back then, the designer from St. Petersburg had something to show us.
Основные достоинства данного самолета – это, конечно, скрытность. Во-первых, полностью радиопрозрачный фюзеляж. Никакого металла? Никакого металла, поэтому радары его не видят. Во-вторых, тишина. То есть он довольно тихо работает в воздухе, и противник его не обнаружит. С тех пор прошло немногим больше года, и за это время «Орлан-10» – это, кстати, его гражданская версия, про эту машину мы еще расскажем. А вот эта военная версия «Орлана» поставила несколько серьезных рекордов. Ну, во-первых, по налетам. Что это значит? Это самый массовый борт в Министерстве обороны, и он налетал самое большое количество часов. В Сирии он какие-то часы налетал? Конечно, он массово применялся в Сирии и был крайне востребован. Ну и, наконец, за это время у него появился брат-близнец. В чем отличие этой машины? Это полностью электрический борт, и разница будет видна, когда улетит наш старичок. Ну, я, с вашего позволения, беру бразды управления в свои руки. Все готовы? Ниже. Так, 3, 2, 1, пускаю. Обстановка изменилась, нам стало слышно наконец-то друг друга, да, можно побеседовать спокойно, но на втором старте стоит второй борт, и он абсолютно бесшумен. Двигатель у него запустится сразу после взлета. Давайте сейчас специально готовы не выключаем мы камеру, для того, чтобы вы в режиме реального времени услышали, насколько это тише. Запускаем. Да, я думаю, Алексей, вы можете точно так же сделать. А у него еще двигатель же не работает. А он запустится после взлета. А, то есть его уже можно запускать, он готов. Абсолютно точно. Никто не слышит, что мы готовы, и мы стартуем. Да. Давайте. Внимание, 3, пуск. 3, 2, 1. Абсолютная тишина. Вообще не слышно его. This electric drone can fly this silently for about 6 hours. The gas version can last for up to 10 hours, but we want to fly for 24 hours without a single landing. We have prepared drone number 3 for this. Here's the question. What makes it capable of setting this record? Здесь переработана силовая установка, сделано электронное управление и впрысковой двигатель. Это давняя просьба военных, чтобы не требовалась никакая регулировка либо работа с силовой установкой на старте. То есть, условно говоря, если этот беспилотник чувствует, что он летит в режиме планера, в эти секунды он вообще не потребляет топлива. И более того, даже в любом режиме находясь, он всегда оптимизирует топливную смесь для минимального расхода. Everything is ready, and our contender takes off into the skies. In this episode, you'll see how it follows us in the sky. Yes, now drones have mastered the technology of total surveillance of both equipment and people. Mass market drones that everyone can buy now have become a pain in the neck for special services all over the world. For example, Combat Approved was once shooting a film in Tajbeg Palace in Kabul. The one that was stormed by the KGB Special Forces in 1979. Surprisingly, the next day, after our work there, Afghanistan banned using drones without a special permit. The reason was that there were military bases near the palace, and apparently their people lobbied for the law. There are many such examples, but it is extremely difficult to shoot down a drone from a long distance. In one of our previous episodes, we told you how the armed forces of all countries use extremely expensive anti-aircraft systems, like the Russian Panzer, against such cheap targets. By the way, one of the Panzers even destroyed our drone when demonstrating its capabilities. To make these vehicles as invisible as possible, designers try to make them quiet and imperceptible.
Here, for example, it is the development of engineers from Ижевск. А сейчас вашему вниманию предлагается беспилотник, который в прямом смысле этого слова помещается за пазуху. И этот беспилотник вполне можно считать самым маленьким из тех, с которыми будет работать наша армия. Как он называется? Беспилотный летательный аппарат называется «Муха». They say that this UAV can be included in the Rotnik gear. The thing is that a modern set of equipment for a Russian soldier should include a drone. The Muha is suitable for this in all respects. It has a range of just over 3 miles. It weighs about 3.3 pounds. It can be controlled via tablet and launched by hand. Что мы делаем в первую очередь? В первую очередь мы включаем самолет. Для этого большим пальцем правой руки жмем, ждем, пока начнет мигать, отпускаем. After turning on, the drone determines its coordinates. Then we take a short pre-flight preparation and check the fins. We are clear to launch. Поехали. Поехали. Нажимаю. Заморгал красный. Well, the first takeoff was botched. After all, not every day do I get to launch drones with my hands. But the device is quickly reassembled after my crash. Surprisingly, contact with the ground did not affect the health of our fly at all. Итак, у нас вторая попытка. Нажимаем. Отпускаем. 501, 502, 503. Полетел прекрасно. Как мы видим, в правильном направлении. Высота его сейчас какая? На какую высоту он полетел? Он выходит на высоту 60 метров, становится над нами в круг и ждет, пока мы его поймаем. То есть он сейчас здесь четко над нами встанет будет на высоту 60 метров? Совершенно верно. Дальше? Дальше мы его ловим планшетом с наземной станции управления, и он будет выполнять наши команды. The specialist launches another Муха. А, вот мы видим даже, он снимает дорогу. Он снимает дорогу. На дороге у нас автомобили. Заправочная станция с правой стороны. Заправочная станция. Кстати, он хорошо летит. While the Муха is flying near Ижевск using its electric motor, the gas Arlan is trying to set the record for the longest flight without refueling near St. Petersburg. But we decided not to waste this opportunity. Now you're about to see something that has never been shown on national TV. For the first time, a drone spies on a person. Вот как выглядит слежка с участием коптера. В данный момент я иду по полю, в руках у меня рация, для того, чтобы связываться с центром, который сейчас следит за мной. А этот центр сейчас-то, я знаю, находится вот в этом здании. И все это время за мной следит беспилотник, который, честно говоря, отсюда вообще не виден. Но вот сейчас мы взяли на сопровождение нашего ведущего. Он находится в кадре в центре. И его сопровождает Орлан 10 с гиростабилизированной камерой. Мы усложняем задачу. Садимся в автомобиль. Я сбрасываю туда свои вещи, причем обращаю ваше внимание, сажусь не за водительское сиденье, а за пассажирское, и продолжаем перемещение. Посмотрим, смогут ли в таком виде наши беспилотники продолжить слежку за тем автомобилем, в котором в данный момент оказался преследуемый объект. Автомобиль начинает движение, и автоматом никакие действия оператора не требуются. Автоматом сопровождается автомобиль по дороге, по пересеченной местности. Соответственно, ведущий находится там. Вы нас видите? Да, все, мы вас сопровождаем. You saw everything for yourselves. The operator didn't even touch the controls, although he could adjust the tracking program. Again, the program operates on its own. Уникальный алгоритм, который позволяет, даже иногда пропадая цели из кадра, пытается он ее подхватить. Центр у нас, видите? Да, ведем вас.
Скажите, в таком случае, куда мы перемещаемся сейчас? Вы перемещаетесь сейчас по дороге от нашего аэродрома вдоль лесополосы к трассе на соседнюю российскую крепость Копорье. Скажите, с какой стороны у меня забор? Ну, он ближе к нам, но от вас он с правой стороны. Пока все сходится. Мы даже видим ведущего в окне автомобиля. Совершенно замечательно. Наблюдаем и сопровождаем вас по пути следования. Look at the monitor. On the right you can see a live stream from the drone's camera. On the left there is a satellite map. It means that the Arlan not only watches the target, it also reports its coordinates. In a combat situation, it can be useful for pointing out targets for artillery fire. But we need to make a remark here. Especially for the Russian army, the engineers in St. Petersburg have developed an air controller drone. It can silently approach the enemy at night by tracking its thermal image. It can silently approach the enemy at night by tracking its thermal image and use the target marking laser. And use the target marking later. Лазером можно указать точную координату, точное местоположение либо пострадавшего, либо объекта интереса. И это позволяет оперативно работать с ним, либо спасателем, либо силовым структурам, которые видят, где находится в ночью, где находится наш преступник, либо пострадавший. Оп. During World War II, a mortar flare was often used to mark the enemy troops. Such illumination ammunition is still used in the army. The laser technology is only just now being developed. But let's get back to the surveillance. In fact, modern drones, even relatively inexpensive ones that are not military at all, have surveillance technology. For example, you probably saw this commercial. A man is walking, and a helicopter with a camera automatically follows him. The man stopped, and the camera stopped. The man ran, and the camera picked up pace. Everything seemed clear, but this technology has three disadvantages. First, the target can see that he or she is being followed. Second, such a drone can fly for from 20 to 30 minutes to an hour at maximum. We want to achieve a day-long flight. Third, a civilian drone cannot successfully follow its target if it suddenly accelerates. Here is the Arlan filming the launch of its twin. Let's imagine that the twin is now the target. Watch carefully what happens now. 3, 2, 1, launch. This is how we see the launch. The drone quickly disappears on the horizon. The drone almost immediately lost the target right after its launch. The Arlan sees everything and keeps watching. It was watching its target when it was on the ground and continued to watch despite its rapid acceleration. However, enough remarks. Let's get back to our experiment where the car we got in at the testing ground became the target for surveillance. Вот сейчас мы специально усложняем задачу, просим максимально набрать скорость. Машина разгоняется, мы уже несемся. 140 километров в час. Движемся мы по трассе. 90, 95, now 100 miles per hour. At this point, you are usually more concerned about your safety rather than the fact that you are being followed. The people at the control station don't have to be concerned at all. Everything is done automatically there, and we're still being followed. И здесь мы выходим. Продолжаем ходить. Я по-прежнему пытаюсь понять, где сейчас находится беспилотник, который следит за мной. И я вижу, что я его
Не вижу. Что ж, в таком случае мы возвращаемся. Да, видим. Въезжаете вы уже на территорию аэродрома. Сейчас будем смотреть на вас, видимо, в окно, где вы прибываете. И самолет ведет вас уверенно и нормально. Итак, мы приближаемся к завершающей точке нашего эксперимента. Я прошу подъехать поближе. Вот. Оп. Мы выходим из машины. Теперь уже общаться мы можем без всякой рации. Роман, вы где? Вот в этом окне руководитель Центра управления полетом Роман Иванов. Но я осталось спросить главный вопрос. Какое расстояние было от меня до коптера? Порядка нескольких километров. То есть максимальная дальность была порядка 3 километра. Сейчас где-то 1.5. То есть в данный момент... И мы видим вас в онлайне. Вот вы на картине совершенно автоматически четко. Видно, что я кручусь вокруг своей оси? Да. During its surveillance, the Arlan was flying in figure eights at a speed of about 60 miles per hour. It is a plane, after all, and it cannot hover. And the shooting was quite stable despite the wind and the engine working. The question is, how is this possible? We actually have explained this before. Это называется принцип гироскопа. Объясню на примере нашей телевизионной техники. Вот я забрал сейчас камеру из рук оператора. Она тоже работает по принципу гироскопа. И что мы видим? Мы вращаем ее в разные стороны, вперед-назад, а объектив все время остается на месте. Объясните, пожалуйста, вот вы меня заметили как некое белое пятно там в голубом свитере на фоне травы. Это я понимаю, но когда я сел в машину дальше, я же должен был потеряться. Ну, он помнит, что других пятен не было, поэтому машину он берет автоматом на сопровождение. И точно так же, когда вы приехали и вышли из машины, он дождался, когда белое пятно выйдет из машины и продолжил сопровождение. Now we understand how the surveillance functionality works. Today's hero continues to fly in its quest to set a record for the longest non-stop flight without refueling. We should note that the Arlan isn't the only drone in our army with such sharp vision. To make sure of this, we are going to Ijevsk again. В эфире военная приемка, с вами Алексей Егоров, и вы видите, что у меня на спине появился черный плащ, на самом деле это плащ с солнечными батареями, о его роли мы расскажем чуть позже, а пока в наш фильм про беспилотные и летательные аппараты мы вводим двух новых героев, это дайверы. Готовы? На старт, внимание, марш, погружается. Что происходит сейчас? В данный момент в небе баражирует вот брат-близнец этого аппарата по имени Тахион. Он нарезает вот такие круги в небе, и вместо обычной камеры у него закреплен здесь тепловизор. И суть нашего эксперимента состоит в том, чтобы с помощью этого тепловизора увидеть диверсионную группу. Ну, пока она еще не диверсионная. Смотрим. We specifically chose a lake with muddy water so that it would be difficult to see anything underwater. While our saboteurs are submerging, the drone approaches the patrol area. Вот он летит. Вот он над нами заходит. Вот он над нами заходит. Проходит на высоте порядка. Какая высота? Высота порядка 150 метров. То есть он сейчас и нас с вами видит? И нас видит, и картину общую, и... Будем надеяться, дайверов тоже он видит. В чем сложность этой задачи? Сложность этой задачи в первую очередь заключается в том, что тепловизионная картинка появляется путем съема температуры поверхности. On top of that, our divers are wearing rubber diving suits that retain heat. Actually, they shouldn't be visible, but here we can see the fire. Here is our film crew, and here they are, the divers. The Tachyon itself also actually got wet at this moment. It started to rain. But neither the flight nor the operation of the thermal camera was affected. Water also doesn't interfere with the work of another device on the drone.
which we haven't been allowed to talk about before. И тут самое время объяснить, для чего у меня этот костюм с солнечными батареями и что демонстрирует эта камера. Значит, мы имеем дело с специальным комплексом передачи мультимедийной информации под названием ИЛИМ. В его состав входят два средства наблюдения. В данном случае в едином конструктиве совмещено видеокамера и тепловизионная камера. И помимо нее есть средства наблюдения в виде миниатюрной IP-камеры для повышенной скрытности наблюдения за объектом. То есть, смотрите, вы, например, командир отделения, мы с вами разведчики. Вы притаились где-то на берегу и снимаете работу некой диверсионной группы. Вот наши диверсанты плывут здесь с берега, правильно? Да. That is, in this kit, such small cameras can conduct covert shooting. You can install them directly on the ground or in the bushes, as we have done now. The question is, how could we transfer this valuable intel to the command center if there was a war? It turns out that the drone can also become an antenna for conducting transmission. Those who organized live video transmission understand that this requires, first of all, a satellite, and secondly, a dish that consumes a huge amount of energy. Which is why satellite dishes are always bundled with a generator. Here we use the drone instead of a satellite, and small transmitters the size of a walkie-talkie instead of large equipment. But our question then becomes, where can we get enough energy? Ну и давайте теперь наконец объясним, в чем смысл вот этого изделия, что это такое. Да, еще одним из положительных качеств комплекса ИЛИМ является то, что все средства его работают от унифицированных аккумуляторных батарей, которые, соответственно, имеют возможность... Вот эта батарея у меня как раз. Да, которые имеют, соответственно, возможность заряда от солнечной батареи, располагаемой на теле. Сейчас в такую погоду мы немножко заряжаемся? В такую погоду мы заряжаемся немножко. При более хорошей освещенности два аккумулятора заряжаются порядка 4 часов. Ну и еще давайте продемонстрируем, что эта солнечная батарея гибкая. Ее можно скрутить в трубочку. Конечно, ломать не стоит, но тем не менее это не стекло. Also, this solar panel is bulletproof. It is military equipment, after all. Can hackers intercept this top secret transmission? Как вы можете наблюдать, переговорное устройство снабжено средством криптографической защиты информации, которое не позволяет полученный сигнал... Не могу это наблюдать, не вижу здесь. То есть, видимо, это где-то внутри. Совершенно верно. Yes. Которое не позволяет понять, какой сигнал перехвачен противником, если тот обладает неким радиосканером или прочей сканирующей радиочастотный диапазон. То есть он видит, что кто-то где-то что-то делает, то ли это мобильный телефон, то ли видео, то ли... просто аппаратура фонит какая-то. Он видит... некую проблему. Частотные колебания, да, но понять, что это такое, он не может. Our Arlan, the one that is setting a new world record for the longest non-stop flight without refueling, can also be used not only for filming and surveillance. It has some other very interesting capabilities. Много радиоэлектронного оборудования на нем навешано? Ну, практически сам борт это и есть... радиоэлектронное оборудование. Заглушить мобильный телефон в стане врага, сбить навигацию может? К сожалению, без комментариев. Уходите вы от интересных ответов. Well, if the jamming capabilities remain classified, then we suggest solving the opposite problem. Let the Arlan establish communication with all mobile phones in the area. The drone is still up there. What is it doing? Сейчас один из наших бортов в воздухе находится и осуществляет рассылку смс-сообщений для того, чтобы информировать население или людей с мобильными телефонами, которые находятся в непосредственной близости от него. И здесь вот мы можем увидеть, вот мне пришло смс-сообщение, военная приемка. И наши коллеги, которые просто здесь оставили свои телефоны, точно так же к ним приходят смс-сообщения. Just think about it. They use different phones and different phone providers, but they all received the same message. Это может быть информационная
МЧС-сообщение, да, что там вы находитесь в зоне подтопления или там ожидается сильный ветер, либо что-то такое. Для поиска рыбаков, когда на льдине у нас товарищи рыбаки теряются часто, у них не бывает сети, потому что они находятся в открытом море. В нашей ситуации «Орлан» с этим борется успешно и отправляет СМС-сообщение. Также могут рыбаки ответить, что да, мы потерялись, спасите наши души. During a war, such a drone can replace leaflets. You can just text the enemies, surrender, you are surrounded. Which will make them think. As for leaflets, the Arlan can drop them too. Now you're going to see an airdrop of some valuable cargo. First, an emergency kit is dropped to us. In this case, it is a mobile phone and a first aid kit. Now, we're waiting for the leaflets. Высота 100 метров, выходим на боевой курс, заход на сброс листовок. Сброс будет производиться четко у нас над головой. Вот чуть с упреждением против ветра. Эту технологию применяли во Второй мировой войне и буквально в прошлом году в Сирии. То есть вот сейчас одним пуском мы какую территорию накрыли с вами? Ну, приблизительно 500 на 200 метров. И выкинули таким образом... Ну, по-моему, около где-то... Около 2000 листовок. Да. Около 2000 листовок он берет одновременно, вот такого размера. Сейчас в Сирии какая информация была на этих листовках? Обычно призывы к сложить оружие, ну и, соответственно, выйти из боевых действий. Ну и, конечно, вот когда идешь по полю, понимаешь эффективность этого метода, потому что один маленький коптер забросал, ну вот уже сколько мы с вами идем по полю, а конца края не видно этим листовкам. Так что вот еще одно, я бы сказал, абсолютно неожиданное применение для коптеров. Did I call the Arlan a little drone? That is an understatement, of course. The Arlan 10 is an unmanned aerial vehicle, but maybe it wasn't an accident that I mentioned small drones. If we've learned how to send a ton of messages to the enemy, if we can drop a ton of leaflets on their heads, do you really think Russian military engineers would not come up with something more creative? На данном аппарате установлено две полезные нагрузки. Первая – это оптико-электронная система, это комбинированная оптическая голова там с инфракрасным и видеоканалом, а также система громкого вещания. This unit was shown to us during the Army 2016 forum. And we were allowed both to watch it and to listen to it. The cruising speed of this unmanned helicopter is 31 miles per hour. At this pace, you can pass over several localities at once on a single charge, announcing, for example, an evacuation. Особенность этой системы заключается в том, что она дает очень хороший звуковой эффект. Даже при полетах на высоте очень хорошо слышна та информация, которая вещается с этого громкоговорителя. So, we return to the main experiment of our program. A non-stop flight lasting a day without refueling. Judging by the picture, the day passed. Then the night was over, then another day. And that day is almost over. The landing should be quite soon. Normally, unmanned aircraft use parachutes to land. This is the principle the Mukha and the Tachyon and the Arlan uses too. And it seems to work pretty well. But our engineers have offered different and more reliable methods of landing. Когда самолет переворачивается для того, чтобы сохранить полезную нагрузку, приземляется на парашюте, и у других производителей может удариться крылом о землю, и таким образом произойдет поломка и крыла, и центроплана. Наша же запатентованная система срежет специальные шплинты, и таким образом останется целым и крыло, и центроплан. However, with regard to the landing, perhaps the most difficult task is to land on water. Ideally, drones should be able to take off from the deck of the ship and land there. The wind is stronger and the landing area is smaller. Take into account the fact that the ship is moving and the task seems nearly impossible.
Once, during a trip across the Atlantic Ocean on a sailboat, we encountered this problem, trying to catch our drone while moving. Believe me, it was very hard. Sails, rigging, ropes, speed, everything interfered with landing. As a result, the captain had to slow down the ship. And now, imagine it is not a quadcopter, but an unmanned plane. Yes, such tests are carried out. Now they are classified, but we were allowed to have a look at something. The engineers say this little red plane can be used for ice patrol in the far north. This is why they tried to make it land on water as well. Here is the Arlan releasing its parachute. Immediately after that, a raft is inflated under the UAV. It strikes the water and the drone turns upside down. That is unfortunate. Nevertheless, it does float, and several minutes later, it is recovered. Это одни из первых наших запусков и посадок на воду, поэтому произошел переворот. Я думаю, что мы с этим делом разберемся и далее, вот как сейчас установлен борт, плотик подкачивается постоянно электродвигателем, и получается, что в течение 2 часов, может быть, даже более, возможно спасение борта без его погружения в воду. As for our main hero today, its landing went as planned according to the routine worked out over the years. Parachute release, a short ride to the ground, an impact and meeting with engineering services. As a result, the Autolan 10 spent 24 hours and 12 minutes in the sky.